Был случай, семейная пара покупали квартиру, у них был ребенок, и у него была аллергия. А также у них был кот любимый, к которому они уже привыкли, он был членом их семьи. И вот такая дилемма, что же сделать с котом? Как ты думаешь, что они решили? Купить с своей квартирой рядом студию для кота. Таким образом, они решили вопрос, чтобы кота никуда не отдавать, не выкидывать на улицу, а оставить его. И он будет жить в своей маленькой квартирке-студии. Хотя для кота это, наверное, вообще отдельные хоромы. И вот они вот так целый день тусуются в своей квартире с ребенком, а потом приходят навестить кота. Вот настолько люди любят и привыкают к своим животным.